Лисичка, сестричка и волк. Лисичка, сестричка и волк. Дело было зимой. Жили себе дед да баба. Дед говорит бабе: «Ты, баба, пеки пироги, а я поеду за рыбой». Наловил дед рыбы целый воз. Вот едет он и видит: лисичка на дороге лежит. Дед слез с воза, подошел к лисичке, а она не ворохнется, лежит себе как мертвая. «Вот будет подарок жене», — сказал дед. Взял лисичку, положил на воз, а сам поехал. А лисичка улучила момент и стала выбрасывать рыбку. Выбросила всю рыбу и сама ушла. Приехал дед домой и говорит: «Ну, старуха, какой воротник я тебе привез на шубу? Где?» «Там, на вазу». Подошла баба к возу. Ни воротника, ни рыбы нет. И начала ругать мужа: «Эх ты такой сякой, ты еще вздумал обманывать». И тут дед смекнул, что лисичка была не мертвой. Погоревал, погоревал, да и ничего не поделаешь. А лисичка собрала всю рыбу села и ест себе. Вдруг видит, идет навстречу волк. «Здравствуй, кумушка». «Здравствуй, куманек. Дай мне рыбы». «Налови сам и ешь». «Я не умею». «Эка ты, ведь я ж наловила. А ты, куманек, ступай на реку. Прорубь опусти хвост. Рыба сама на хвост нацепляется. Да смотри, подольше сиди, а то не наловишь». Волк пошел на реку, прорубь хвост опустил, он сидит, сидит, целую ночь просидел. Хвост приморозило, попробовал было приподняться, не тут-то было. Вот сколько рыбы привалило, даже не вытащишь. Смотрит, бабы идут за водой. Увидели волка и кричат: «Волк, волк, бей его, бей его!» Прибежали и начали колотить волка. Кто палками, кто ведром, кто чем попало. Волк прыгал, прыгал, оторвал себе хвост и пустился без оглядки бежать. Думает волк: «Хорошо же, кумушка, уж тебе отплачу».
А лисичка-сестричка? Рыбки, покушавши, захотела попробовать, не удастся ли еще что-нибудь стянуть, и решила забраться в одну избу, где бабы блины пекли. Забралась, да попала головой в катку с тестом. Вымазалась! И бежит, бежит. А волк ей навстречу. Так-то учишь ты. Меня всего исколотили. Лисичка-сестричка говорит: «Куманек, у тебя хоть кровь выступила, а у меня мозг вытек, на силу плетусь». И то правда. Ну зачем тебе, кумушка, идти? Ты садись на меня, я тебя довезу. Лисичка села к нему на спину, и он ее понес. И лисичка-сестричка тихонько говорит: «Битый не битого везет. Битый не битого везет». «Что ты, кумушка, говоришь?» «Я, куманек, говорю: битый битого везет». «Так, кумушка, так.